Нашла майонез? Да. Он хотел узнать, где найти Чириос. Третий ряд, в другом конце магазина. Спасибо. Эй, это же дядя из магазина. Кто? Мы его в магазине видели. Кто он? Не то о ком нужно беспокоиться. Потому что в стране хищников лев никогда не боится шакалов. Кодекс, в котором сказано «ты явился незваным в мой мир». А это место, где я решаю, кому можно жить, а кому нельзя.